организации статью в энциклопедии. За что? В том числе за, за то, я по телефону разговаривал с организаторами, что мы э, открыли скромный на общественных началах, но теологический факультет Крымской институциональной сферы. Почему я об этом говорю? Сегодня упоминалось, что есть рейтинги мировых университетов, университетских городов, вот. Ну и те, кто ознакомливались э, по интересу или по официальным обязанностям, те знают, что шанхайский рейтинг, там, 500 вузов, другие МГУ является 168 или 186 по списку значит, бывших стран СНГ в этом рейтинге мировом я начал интересоваться, за поездки в Европе, США и в Канаде. я стал спрашивать, а в чем дело, как вы думаете? Они говорят, вы игнорируете формальные принципы, признаков. Я говорю, а какие формальные? Не может считаться классическим университетом университет, в котором нет теологического факультета. А мы иногда вообще забываем что исторически университет первый в Восточной Европе возник в V веке в Константинополе, вот, и это была теологическая школа. Если потом в Европе возникли там болонский, э, французский, Саблонный и так далее, у них обязательно были теологические факультеты, с них все начиналось. И Гаудеанус Игитур — это гимн теологического факультета Парижского университета. Мы об этом многие забыли. Вот в рейтинге первый – это Гарвард. Его основал священник Гарвард, который пожертвовал свой земельный участок, свой дом, свою библиотеку для подготовки богослов, священников с богословским образованием. И это сегодня первый в мире университет по рейтингу. Я думаю, что если вообще об этом игнорировать историческую память, формальные признаки, что признается в мире классическим университетом, мы туда никогда не попадем, даже на 168 место, потому что в МГУ и сегодня нет человеческого факультета. И когда у нас снова ОЗА, там тоже не было теологического факультета. Вот формальный момент.